single day I'm gonna make something great. That's my way. Приветствую, друзья мои! Меня зовут Степан, Очаг.бай, Очаг.бай.ру. И сегодня я приехал на один объект, позвонил заказчик и сказал, что не может толком распалить камин. Он как-то странно работает, при закрытой дверце он почему-то тухнет. Значит, камин французской компании Totem. Это трехсторонняя топка. Не часто ее можно встретить на объектах, она такая немножко своеобразная. Но на самом деле там камин достойный, очень интересный. Я не чистил стекло, когда сюда приезжал, немножко другая была задача у этого камина. Значит, давайте разберемся, почему же камин не работал. У него есть несколько задвижек. Значит, первая задвижка — это на подачу воздуха. Она находится, сейчас я покажу. Значит, первая задвижка, она находится вот здесь. Так, вот она. Это положение закрытое, нет подсоса воздуха, и вот это положение открытое. При разжигании камина вот эта вот задвижка должна быть обязательно открыта. То есть это приточка. Ее нету в стандартной комплектации камина, это мы ее доставляли уже самостоятельно, отдельно. Значит, вторая регулировка у этой топки — это регулировка шибером. И шибер у нее находится вот здесь. У него есть два положения. Одно, значит, вот в эту сторону, это открытое, и когда мы эту регулировку сдвигаем в эту сторону, в левую, то это закрытое положение шибера. Есть еще одна регулировка, она находится вот здесь. Это такой глухой шибер. Для того, чтобы камин, когда не работает, то тепло не выходило наружу. Значит, вот такие французские интерьерные топки, они не совсем герметичные, и для средних русских широт нужно устанавливать вот такие вот глухие заглушки. Сами французы не устанавливают, у них теплеет, то есть это такая опциональная штука, это уже мы самостоятельно ставим. Так, это, наверное, все по регулировкам. Сейчас расскажу вам, почему камин не работал. Как не работал, там кое-что было сделано немножко неправильно. Итак, почему же этот камин все-таки не работал? Значит, есть такое корытце внизу для зольного ящика в этой топке. Сейчас, извините, я подложу дрова, потому что хочу топку хорошенько пропалить и немножко потом порегулировать. Тоже интересная такая практическая для меня часть. Заказчик любезно согласился подождать, пока я проведу все интересные манипуляции. Не буду рекламировать эти дрова, они очень хорошие, мне они не очень нравятся. В том плане, что влажность у них может быть разная, и не всегда очень сухие они. Точнее, часто дрова так немножко сыроватые. Есть какой-то верхний слой, наверное, пропитки, который позволяет там быстро разжигаться, но в общем и целом дрова так себе. Чем это плохо? Да потому что в каминах большого размера, в трехсторонних, довольно сложно организовать подачу воздуха равномерную на стекло. И это грозит тем, что если дрова действительно сырые, если их неправильно подобрать, то можно получить вот такое вот грязное стекло.
Камин топился здесь уже раза 2 или 3. Вот, его ни разу никто не чистил. Это как бы небольшая проблема, но чем реже камин требует к себе внимания, тем чаще вы им пользуетесь. В магазине очень много внимания этому уделяем, и придете, мы пообщаемся отдельно на эту тему. Итак, значит, внизу на подовой части этой топки есть все-таки зольный ящик и приток воздуха, как традиционно это во французских каминах бывает. Приток воздуха идет снизу. Здесь воздух идет с улицы, поэтому и есть вот эта задвижка перекрывания. И на зольном ящике, это такое корыто, да, есть такие отверстия. И заказчик почему-то думал, что если вот эти отверстия из зольника выдрать, то топка будет работать веселее. Проблема, повторю, была в том, что топка затухала, сильно затухала при закрытой дверце, вот при таком вот положении. То есть топка мало того, что затухала, она еще наполнялась дымом. Не было притока воздуха вот этого снизу. На самом деле вот в пространстве, где стоит этот зольник смещается немножко к передней части, и сзади остается за этим зольным ящиком глубоким вот такая вот щель, вот, через которую поступает воздух. На самом деле иллюзия, что камину для работы нужен какое-то гигантское отверстие. Там достаточно буквально пару сантиметров квадратных, и воздуха будет более чем. Сейчас я покажу, просто мы подойдем, стекло закопченное, может издалека не очень видно. Вот я покажу сблизи. Вот видите, то есть пламя такое. Серьезно. То есть заказчик не видел, не знал, что его камин так работает. Почему не знал? Он просто не присутствовал при приемке. Вот. Видите, вот эта закопченность. После того, как мы палим камин, обычно эти вещи выгорают. Вот. Но это такой неэкономичный режим. Степан ближе к сути. Почему же он не работал? Все оказалось просто. Значит, у этой топки есть 2 колосника. И на вид они почти одинаковые. Один такой корытцем, он в пазике вставляется, и второй верхний, такая нашлепка. И вот вопрос в том, а зачем же там 2 колосника? Да все просто. Это такая система регулировки, так как, точнее не система регулировки, а колосник отсекает вот этот самый наружный воздух. То, что мы делаем при помощи 2 инструментов здесь, значит, это та самая подача, которую я вам показывал, и тот самый глухой шибер. Во Франции не актуально ни одно, ни второе, по большому счету, и с этой функцией легко справляется колосник. Отверстия съезжают относительно друг друга и перекрывают полностью подачу воздуха. Вот сейчас колосниковая решетка сдвинута, она находится в открытом положении, и камин великолепно разжигается и отлично работает. Вы сами все видите. Вот так топка реагирует на шибер. Тоже я, наверное, покажу вам сблизи, потому что из-за закопченности не очень виден этот процесс реакции издалека. Может, кто-то не следит за репортажами нашими. Скажу, что не все топки регулируются шибером. Немцы, скандинавы регулируются именно подачей воздуха. Французы традиционно до сих пор регулируются шибером. К этому просто надо это знать. Оп, вот я сейчас перекрыл подачу, видите? Ой, не подачу, извините, шибер. Топка притухает. Открыл. Так, un momento.
Приоткрываем. И наслаждаемся. Да, топка это выбиралась не для того, чтобы смотреть на стекло. Да, идея все-таки была в том, чтобы получить вот такой открытого огня. Вот, и справляется он с этой задачей просто великолепно. На большие топки вот такого формата, здесь около 90 сантиметров, значит, лучше, когда дымоход не ограничен 200-м диаметром, или если там прямоугольные кирпичные шахты, то лучше, чтобы шахта была большая и диаметр дымохода был либо 230, либо 250. Особенно актуально, если у вас недостаточная высота, например, дом может быть одноэтажный. Вот, и в этом случае, конечно, для именно стабильной работы лучше, чтобы был дымоход повыше. Опять же, видите, сырые дрова, если вы используете сырые дрова, еще вкупе к этому зауженный диаметр дымохода, если там низкий дом, низкий дымоход там, до 5 метров, вот, то с тягой могут быть проблемы. Диаметр, если вы сохраняете тот, который есть на топке, 230-250, повторяю, для большого формата, вот, то с тягой вопросов не будет. Потому что, видите, есть некоторые, как вот определить, что дрова сырые. Видите, выходит дым такой довольно тяжелый, видимый, медленный. Это испаряется влага из дров. Вот, и это, конечно, не очень хорошо. Ну, здорово. Здесь гранит используется в виде отделки, и весь мелкий пепел, пыль, она, ну, если и летит, то она остается здесь. Очень просто ее убирать. Я к видео прикреплю еще ссылочку, где-то она будет вверху экрана, как просто убирать камин, чтобы там не быть всему в пыли, в грязи. Посмотрите внимательно. Это такой, может быть, довольно простой процесс. Спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайк. Кто там хейтер, ставьте не лайк. Приходите в магазин, будем выбирать тот камин, который подойдет именно вам. Будем долго и внимательно изучать этот вопрос. Захотите за 10 минут выбрать камин, ну, наверное, это не к нам. Все-таки немножко дольше этот процесс должен происходить по нашим пониманиям. Всем счастливо. Степан знает. Пока.